видеть, мы уже регипсовые потолочки у нас зашились. А чем мы зашивали? Значит, смотрите, какая ситуация. Мы, конечно, в Испании хотим не только работать, а изучать рынок, да? А что мы сделали? Мы взяли местный гипс, он называется Paco Bas 13. Paco Bas 13. И, разумеется, связались с представителями КНАУФ и говорим, мы хотим работать только немецкими производителями. И выяснили такую вещь, которую говорили 1000 раз. Значит, КНАУФ, да, немецкий бренд КНАУФ, тот КНАУФ, который в России, в Испании, в Латвии, в Германии, это все совершенно разные гипсы. А в Испании я столкнулся с такой вещью, что КНАУФ, такой бренд мировой известный, на который мы просто молимся, да, в России и Латвии. Так вот, вот этот Paco 13, КНАУФ просто проигрывает ему как ребенок. То есть, если с этого гипса мы можем делать временные опалубки для бетона, и он держит давление, держит влагу, да, то КНАУФ здесь рассыпается, ну, я не знаю, уровень какого-то там норгипса или французского там, или польского какого-то гипса. Ну, ужасный. Поэтому здесь я отступил от правил, и какие-то вещи, безусловно, мы делаем КНАУФом. Каким? Тот КНАУФовский гипс, который мы привезли из Латвии, вот мы им работаем здесь. А КНАУФ, который здесь в Испании, категорически я брать не буду, я буду работать именно им, и я не буду смотреть на брендовость, да. По стоимости они одинаковые, кстати, но это реальный хороший гипс, поэтому мы его ставим. День, и мы находимся в Испании, город Бенидорм, находимся рядышком с нашим отелем София, и из отеля София мы предлагаем вам коротенькую обзорную экскурсию, которая, я думаю, будет всем интересна. Надеюсь, когда вы будете в нашем отеле, вы воспользуетесь этим видео и сможете по достоинству оценить, есть ли смысл вам ехать туда или нет. Мы отправляемся в пещеры Канелябра. Пещеры Канелябра, ну что там долго рассказывать, поехали и все сами увидим. И мы сели с ребятами в наш бусик и отправляемся. Значит, первое, что мы выясняем, то что от нашего отеля, от Бенидорма, от отеля София на Оливьеда 6, ровно ехать 39 километров. 39 километров у нас по времени сколько уйдет примерно? 40 минут. Примерно 40 минут езды. То есть имейте в виду, что это такая легкая экскурсия. Чем она хороша? Тем, что ее можно совместить с чем-то. То есть мы едем в пещеры и успеем еще отдохнуть на пляже или съездить, допустим, в Гуадалес, ну или какую-то другую обзорную экскурсию. Так что мы надеемся, что она будет коротенькая, легенькая. И сейчас мы наконец-то добрались до этой пещеры, и первое, что нас встречает, это большая проблема с парковкой. Учтите, что сейчас не сезон, и машину запарковать негде абсолютно. То есть мы свою машину запарковали на такой отвесной скале, вот можно видеть, да, и места здесь, если я думаю, что приехали бы чуть позже, не было бы вообще. То есть вот просто на дороге оставляем здесь машину и смотрим за моей спиной, какое количество машин. Не забывайте, что мы лезем в гору, и там до 800 метров над уровнем моря вот такой плавный подходик. Я сам видел, как автобус еле вскарабкался туда. И поэтому, если у вас нету навыков вождения, то я думаю, приятно вам будет взглянуть на такую вещь. Когда вы едете по краю дороги, то не дай бог что-то случится с вашим авто, вот такой вот обрывчик, то есть такой горный серпантин. Ну, мне это как бы как экстрим, то есть если я еду с ребенком, мне, конечно же, немножко страшновато. Если без ребенка, то, я думаю, нервы немножко щекотят. Идем в пещеру Канелябра. Значит, мы поставили здесь гипс, и что мы можем видеть? Здесь у нас потолочки немножко занижены, это техническая необходимость, потому что мы убираем ригель, разумеется, под них закидываем все коммуникации. Что такое все коммуникации? Отдельный клип про электрику, посмотрите на эту хрень, вот посмотрите на эти фишечки, да? Так что клипы про электрику, они будут разгромные и будут большие, емкие, об этом позже. Итак, мы сейчас все это обшили, можем видеть, что мы вывели вентиляцию, которая будет у нас для кухни, отдельная вентиляция у нас для санузла. И мы получаем вот эти вот стеночки, забрызганные вот этой вот хренью. Теперь точно знаю, как она называется. Эскайола она называется. Причем, насколько я понимаю, что эскайола — это все, что брызгает из машины на потолок, на стены, на все. Вот такая вот технология интересная. Хотя тут, наверное, все-таки обманываюсь. Не знаю, как она правильно называется. В следующем видео узнаю, обязательно скажу. Итак, мы уже поставили... Итак, как мы можем видеть, здесь мы уже поставили алюминиевое окно, свое замечательное окошечко. Уже приступили к отделке фасада частично.
и как будет выглядеть наши апартаменты. Вот посмотрим пока в этой ситуации. Итак, мы можем видеть вот эту ужасную шубу, а рядышком можем видеть уже гипс. И если ты даже смотришь на необработанный гипс с зерном там 0, и смотришь на эту шубу с зерном там 2,5 примерно, то ты уже понимаешь, что даже этот необработанный потолок в разы выглядит красивее, чем вот эта страшная шуба. Приступили к штроблению под кондиционеры, под электрику, провели вентиляцию, и по настоятельной просьбе нашей владелицы это будет у нас выглядеть следующим образом. Есть плохая вещь, у нас некуда засунуть кондиционер, и поэтому у нас здесь есть углубление в потолке, у нас кондишечка будет висеть здесь. Ну, учет какой, я когда дверь открываю, захожу, она у меня всегда на затылке, я ее не вижу, а ветер туда дует, тепло и холод, и все происходит нормально. Так, за моей спиной сейчас находится вход в пещеру Канделябра, и он выглядит таким образом. Значит, это касса, там нужно будет заплатить за вход 4 евро. И надо, к слову, сказать, что здесь есть вся инфраструктура, здесь есть бесплатный туалет, прекрасные парковки наверху, но их очень мало. Здесь есть точка обзора, например, как здесь с информационным табло, где можно почитать, где вы находитесь, и самыми высокими точками. Что очень интересно, что с этого плата открывается вид на самые высокие точки Испании, которые находятся вот в этой именно провинции. То есть здесь вон видно Санта-Барбару, прямо вот отсюда, и порядка 10 вершин, которые стоит посетить. Это, разумеется, один из центров скалолазания, и если посмотрим внимательно, то здесь можно не только зайти внутрь пещеры, но и подняться по подвесной скале, как лезут ребята наверху. Я думаю, пора купить билет и зайти внутрь и насладиться сталактитами и сталагмитами. Вот эта часть стены наиболее подвержена каким-либо ударам. Здесь будут какие-то вешалки, вещи, ну все что угодно. Она выложена из плитки вот по такой камешек. Тут такой момент как бы непонятия. То есть я немножко не понимаю вот этот стиль, но постепенно, когда он сформируется, все-таки здесь есть вкус арт-отеля. Но он такой своеобразный, он сложный. Я уверен, что я-то видел уже, как он по финишу будет выглядеть интересно. Если бы мне просто предложили кафель где-то положить в вашей квартире, я думаю, реакция была бы у вас не очень. Но в целом, как комплекс, он будет выглядеть довольно прикольно. Так, из неприятных вещей можем видеть какие штуки. Например, смотрите, у нас толщина стены всего-навсего 10 сантиметров. Здесь мы ставим кондей, и вот такой вот штукой мы ее расштрабливаем, электрикой расштрабливаем, потом сливы для кондеев расштрабливаем, и это еще не все. И бедняжка, получается, что если у нас апартамент, то мы штробы делаем с этой стороны, и такие же штробы делаем с обратной стороны. Фигово что? То, что от стенки практически ни хрена не остается. Это не очень хорошо. Это влияет и на шумоизоляцию, это влияет на устойчивость стены. И будь моя, конечно, воля, я бы эти все стены разбил бы и поставил бы перегородки. Но если мне эту волю дать, то финиш будет такой, что этот отель надо практически весь разломать, оставить только несущие конструкции, ригеля и колонны, подремонтировать их и собирать заново. Сумма была бы большая, поэтому нам надо какую-то оптимизацию, чтобы оно было и бюджетненько, и весьма мило. Поэтому бедные эти стеночки. Штрабление ужасное, просто. Просто есть уникальная возможность спускаться на первый этаж, на четвертый, все апартаменты в разной стадии. И здесь важный момент, мы как бы делаем конвейерно. Последнюю комнату мы собираем, и если мы видим какую-то ошибку или какой-то плюс, соответственно, эта ошибка либо множится конвейерным способом, либо уменьшается. Вот сюда мы уже заходим, здесь мы можем видеть что? Рома, прервись, расскажи, что мы здесь видим. Так, сейчас я фактически спустился на самое дно пещеры, и наша экскурсия уже пойдет отсюда. Разумеется, мы не взяли экскурсовода. Экскурсовод на русском языке, надо сюда приезжать с ним отдельно, поэтому не повезло, и нам придется просто любоваться теми красотами, которыми есть за моей спиной. Но, увы, без комментариев. Ну, тут, в принципе, все сделала природа, и что такое сталактиты и сталагмиты, это понятно, и поэтому можно любоваться и на сталактиты, и сталагмиты. Вот огромная колонна, это когда капает сверху, по-моему, она называется сталагмит, и сталактит — это те сосульки, которые находятся сверху.
Это все, конечно, было сделано за много лет. Насколько я понимаю, во время войны здесь были склады с боеприпасами, оружием, даже вроде бы как какой-то самолет здесь прятали, говорят. Ну, так что информацию вот прямо, что здесь было, я не скажу, но зато можем понаслаждаться. Итак, сейчас поднимаемся с самого дна этой пещеры и постепенно наверх. Пошли. Наверное, одно из немногих мест, где можно говорить без микрофона, потому что человек, который здесь один говорит, на много-много метров слышен его звук. То есть где-то там за метров 200 говорит тихий экскурсовод, все стоят молчат, а я слышу то, что говорит этот испанский экскурсовод. То есть здесь у нас была вот эта замечательная шуба. Каким образом мы с ней боремся? Во-первых, уголочку у него не вижу почему-то. Что в руках. Извини. Хотел дать по шапке ему. Значит, парень ставит уголочек. Или это мягкий, или такой. И рассказывай. Ну, здесь, получается, у нас были старые... Ригеля и колонны. Да. Шуба это на ней. Ее пришлось сломать и заново собирать колонны, ровно, чтобы они совпадали по этому уровню, и поэтому тут получается очень большие слоя. И нужно нам обязательно, у нас будет эта акцентная стена, поэтому надо обязательно угол соблюсти везде, по всему периметру, чтобы при покраске потом не выделялись углы. Я перебивать буду тебя. Значит, на что мы посмотрим? Если мы посмотрим на эту линию, то эта линия четко совпадает с линией потолка и плавно уходит в ригель. То есть понятно, что поскольку здание очень старое, нет смысла его вылизывать. Представляете, мы его выштукатурим до миллиметра. Сколько будет себестоимость квадратного метра? Но выглядеть он должен на миллион. Поэтому что мы делаем? Мы работаем с гранями. Вот это он хотел сказать. То есть все грани мы четенько выводим. Куда бы ни посмотрели, везде грани у нас четкие. Парусность стены, она сохранится. То есть если вы проела трехметровый кинуть, она будет гулять. Да, по-любому. Но все грани, они четкие. Ты заходишь, они четкие. И у нас здесь есть проблемное место. Вот это будет акцент стена. Рассказывай. Она будет лилового цвета, голубого лилового. Вся будет белого цвета, а здесь голубого лилового, да. И то, что у нас здесь получается большое окно, еще неизвестно, что как будет смотреться эта стена, когда мы ее покрасим. Конечно. Это тоже как бы момент один. Ну, будем пробовать на первом, который у нас уже подготовлен, да. А там уже будем смотреть остальные или более еще лучше. Минуту назад я говорил, что мы моделируем помещение, если у нас есть ошибка, она множится, а если у нас есть плюс, он множится. И мы либо тормозим нереально, либо рвемся вперед. Все правильно. То есть получается, что у нас косой свет падает, у нас огромное французское окно, и на ней любая зараза помарочка видно, а в этом месте у нас будет примыкание другого цвета, белого и лилового, и она должна быть настолько идеально вылезана, что просто пипец. Так, сейчас мы находимся на самом дне пещеры. Здесь играет тихо музыка, и теперь я понимаю, почему сюда не пускают больше, чем 20 человек, для того, чтобы не мешать наслаждаться. Здесь такая идеальная тишина, что если закрыть глаза, можно себе представить в каком-то райском месте. Такое ощущение, что это такой огромный католический собор, в котором можно побыть наедине с собой, там, помолиться, подумать о вечном. Вы же понимаете, что сталактиты растут, по-моему, в год на 1 сантиметр. И когда здесь их видишь по 3-6 метров, то понимаешь, как устарилась природа, сколько тысячелетий на это ушло. Это неописуемо, действительно, настолько круто. Сюда надо приехать для того, чтобы побыть одному и насладиться самим собой. Ну, поговорить с собой, подумать вообще, кто ты в этой жизни. Ну, вот какие-то такие темы сразу приходят в голову. Никакой спор. Здесь есть возможность прогуляться по ступеням. Сейчас и проследуем за мной и посмотрим. Идем. Смотри, вода капает.
Плюс у нас есть такая штука, как эффект продления светового дня. Посмотрим вот сюда. У нас есть вот такая замечательная ниша. Этот потолок мы чуть опустили для того, чтобы прокинуть все коммуникации. А это чуть подняли. Оттуда будет струиться занавес, понимаете? И в ней будет LED-шнурочек заправленный. То есть, если здесь будет капроновый этюд с LED-подсветкой дневного света, она будет передавать ощущение света. И получится так, что на улице уже сумерки, или тучками небо затянуло, да? А у нас свет, а свет не включен, как будто бы он заливается. Ну, обман такой психологический. И человеку от этого будет комфортно. Таких штробы у нас две. Одна здесь, вторая над кухней. Для чего делаем над кухней? Оказывается. Хотите вы не хотите, за кондиционирование и за коммуникацию мы ее занижаем. Там вентиляция, кондишка, электрика, пучки. Мы ее занизили. И она, зараза, будет на меня давить. И когда я сделаю здесь LED-шнурочек, то мы выкрасим потолок зерном 0. И весь свет, который будет закидываться туда на потолок, фотоны света, они будут увеличивать это помещение. Я когда буду заходить, у меня будет две точки сравнения. Вот это низко, а это крутяк. Низко, крутяк. И таким образом это помещение будет выглядеть круто. Колеблюсь акцент стеной. Я думаю, не нужно здесь делать акцент стеной. Будь моя воля, я бы все сделал здесь белым. Но владельцы захотели сделать акцент стену лиловым цветом. Я за эксперимент, надо попробовать. Может, на самом деле будет круто. Вот мы попробуем здесь сделать такой вариант. Вот были ласточки, да? О, откуда вода херячит, видишь? Есть одно преимущество, если у тебя нет экскурсовода, ты не понимаешь местный язык, соответственно, можно включить дурачка и сказать, что некоторые вещи ты не знал просто. О, мы отбились от этой группы и начали немножко полазить по скалам. Вышли вот на такую площадку, я так предполагаю, что здесь какой-то балкон, и с него впечатляющий вид, то есть из глубины той пещеры мы поднимаемся вот на такую обзорную площадку. Но она, к сожалению, закрыта, ну, по каким-то причинам. Но зато убегались по таким ступенькам. Смотрите, какие здесь крутые ступени. И сейчас, поскольку мы уже гуляем без группы, мы можем опять полазить и поприкалываться. Идем по ступенькам вниз. Эх, только надо, блядь, незаметно это сделать, зачем люлей. Здесь также есть такая выносная площадка, которая над этой пропастью. И здесь можно какой-то экстримчик, опять же, попробовать. И также сделать лучшие фотографии. То есть, если можно смотреть вниз, вот сейчас экскурсия закончена и подсветка, скажем, выключена. А вообще вот отсюда лучше вид на эту пещеру. Экскурсия, к сожалению, наша подходит к концу. И сейчас уже экскурсовод попросит нас покинуть помещение, потому что там нас ждет на улице следующая группа. Я думаю, это была экскурсия вам полезна и интересна. Ну, во-первых, мы в некоторых шубах местах отходим. Мы ее пробегаемся, срываем. Второй вариант, полностью все грунтуем. Третий вариант, я наношу ЛР-ку, но наношу валиком, потому что есть места, во-первых, это немножко быстрее, во-вторых, есть места, где я не заметил, где она может быть отваливаться. И когда валиком проходишь, если где-то она слабо эта шуба держится, она сразу отваливается. Да. Это как бы и помогает найти места, где отваливается, и также... И ты как бы выравниваешь, валиком перекрывает так же, как шпатель, это все быстрее. Причем я ему предлагал, давай вот заведем машину способом нанесем, ты сказал, нет, почему? Ну, потому что надо работать в паре. Да. Во-первых, потому что один наносит, второй сразу тянет. А одному на машине это бессмысленно бегать туда-сюда. То есть Роман жадный, не хочет делить зарплату с партнером. Вот. После того, как нанесли ЛР-ку, опять грунтуемся, и сверху уже идет финишный слой. И тоже валиком, потому что нам все эти неровности надо как-то убрать. И когда, то же самое я наношу финишную шпаклевку валиком, в зависимости от, смотри, по стенам. Или делали ее гуще, или делал, наоборот, ее жиже. Все зависит от ровности. И тогда контролирую с помощью валика нанесения слоев на стен.
Так просто удобно. Пробежимся по брендам. Какие бренды мы используем? Грунты у нас чьи? Грунт у нас кнауфский Есть. и церосит мы еще используем. Дальше. Церосит для одной цели, кнауф для другой. Глубокие грунты и мелкие грунты. Дальше. Потом финишный албом используем шитрок Knauf кнауфский. and Шитрок, да, совместная. Knauf вместе с Шитроком мы раньше рассказывали, выпускает финишную шпаклевку. Привезли из Латвии. Дальше. Да. LR+, ЛРК, это от Maxit. да, и МПшка. И B75 это опять же Knauf. То есть у нас такая финско-немецкая группа товаров, вот, которую мы используем, все полностью привезли из Латвии. Красить будем тоже краской привезен из Латвии. Производитель. Садовин, Бинда, для потолков Бинда 3, а для стен Бинда 7. Семерочка для санузлов 20 база, база, и для да. помещений коридоров 12 база. То есть все базы. От чего зависит база? От истирания, правильно. Чем база выше, тем она глянцевей. И вот на такие стены глянец как бы нехорошо, правильно? Да. А вот если мы заходим в ванную комнату, помещение меньше площадью, и там пускай она будет глянцевая, но она будет максимально устойчивая. Она же по-любому в ванне должна быть, потому что Да. она влагостойкая, да, а это обязательно. Ну, то есть я намекаю на то, что согласно технологической карте мы все это делаем, и мы это делаем уже не в первом отеле. Но это мы вообще везде делаем. Да, такие вот мы красавцы. Что еще? Да, больше нечего пока. Ну ладно, Романыч, давай, шлифуй. А мы пошли дальше. Зайдем сейчас в санузел.